Кто так не делает? Ты же взрослый парень, смотри, вон мальчик, видишь, стой. Нельзя так делать, цветочки живые, видишь, они растут. А ты берешь, подходишь к ним, ломаешь. Зачем? Чтобы мне стыдно потом было за тебя. Мне говорили, что за плохой мальчик, обижает, если цветочки ломает. Никто так не делает. Ты же взрослый парень, смотри, вон мальчик, видишь, стой. Нельзя так делать, цветочки живые, видишь, они растут. А ты берешь, подходишь к ним, ломаешь. Зачем? Чтобы мне стыдно потом было за тебя. Мне говорили, что за плохой мальчик, обижает, если цветочки ломает.